Всем привет! Ой-ой, что-то громко, блин. Тихо, Бравл Старс, не шуми. О, я наконец-то додумалась, что надо обещать по-нормальному. Кстати, у меня Бо есть. Вот. Бо. Я сказала, Бо, давай включайся. Вот, Бо и Биби. Ай, опять не нужны файлы. Ну ладно. Вот. Биби. Вот, я за Биби поиграю. Я поиграю в одиночную. Ой, блин. А я так, сидеть в кустах летать. Не, я не буду пить, я буду ждать, пока все умрут. Потом я буду просто на первом, чисто просто на первом месте. Логика зашкаливает просто. В кавычках. Я не додумалась, что до меня может до газ дойти. Ладно. Иду. Давайте там пробивайте. Самый страшный момент. Я ненавижу столкновение, потому что я все время там погибаю. Это вот это вот. Два бойца, столкновение. Моряка, ты понимаешь, я видео снимаю. Короче, всем пока.